Всем приветик! Решила поснимать красоту свою. Вчера я полила свои растюшки хивери, потому что больно уж они засушенные были. Обещают нам на этой неделе тепло, аж до 24 градусов. Ну, буду надеяться, что ничего не сгниет. А сейчас просто, пока солнца нет, яркие цвета. Просто для любования решила поснимать красоту свою. Смотрите, какая прелесть. Макушечки как загорелись. Прям как неоновые. Моя Ленка как красилась, седоверия тоже. Оранжевые листочки стали. Так, ловлюшка там. Вот. Это кто у нас? Примадонна. Оль, смотри, растет сколько уже новых листиков. Это Рэндбоу. Две детки у меня есть. Не знаю, может, продам одну, может, оставлю все три себе, посажу в кашпо. Но Рэндбоу у меня почему-то малюсенькая. Не знаю, что ей нужно. Розетка мелкая. Смотрите, как седум окрасился. Прям вообще шикарный, офигенный цвет. Так, вот солнышка нету, немножко другой оттенок. Это вот из листиков у меня тут красотки. Название сейчас не буду говорить, не хочу. Это лимонэнсис моя прекрасная. Красотуленька, офигенная. Так, это зарагоза. Вот смотрите, зарагоза с одного листика. Две детки. Вот это оранжевый, так, более в розовый цвет, фиолетово-розовый. А это зарагоза более такая серо-зелененькая. Хотя с одного листика выращены. Пуледонис, который я никак не могу вырастить. Обрезала ему голову, он у меня рассыпался. И вот я с листика все его ращу. Вот эти вот две девочки прекрасные. Я даже не помню, кто это такие у меня. Но это я уже сразу знаю. Это Тинбургер. А вот эти вот кто у меня? Даже я без понятия. Мои любимые мелкие вэюшки. Красотуленьки мои. Обожаю. Это Пуленензис, тетя лошадь. Она реально здоровая. Ну, с мою ладонь. Даже больше моей ладони. Прет и прет лошадка. Замечательный синий соползучий. Цвет изумительный. Нежно-нежно. Изумрудный. Или даже не знаю какой. Ну, классный. Там у меня спрятался тоже кто-то. Кто-то Орион, кажется. Опять мою Лен. Это у меня вот эти вот, кстати, два цветочка. Орион. И вот эта красотка от Оли с канала Самоцвет. Оль, все растет. Так. Портулакария Афра, которая у меня сохла, дохла, дохла, сохла. Я ее ткнула в садик. И она у меня тут прекрасненько себя чувствует уже почти полгода. Осенью я ее сюда заткнула дохлым кустиком. Думаю, ну, захочешь вырасти, расти. Нет, нет. Такая семья Гастери у меня. Тоже народилась, посадила в большой горшочек. Дальше. Тумбик мой.
Здесь всякое шурум-бурум понасажено. Эониум, седум, каланхоя, куропатка. Ой, ну вообще балдеют, конечно, от этого красноокрашенного седума. Красула Бен перестала тянуться. Прям такая хорошенькая. Так, а вот это у меня должна быть Purpurum White, белая. Но она какая-то у меня не белая. Хотя отличается от обычной Purpurum. И листики поострее повытянутые, но пришла она мне реально белая. А сейчас вот что есть. Тайнибург красоточка. Атра Пурпурея, которая у меня везде насыпана была, тоже красотка. Так, походу она цвести собралась. Тут детюльки на продажу. Червячки мои, гусенички, красула неолянка и красула пелюцида. Это Эхивери экзотик. Есть экзотика, а есть экзотик. Вот эта вот куртинка вся с листика у меня за год выросла. Ну, свекла. Свекла, как я ее называю. Смотрите, шикардосные. Вот эта мадамочка цвет набирает, но почему-то неохотно. Здесь вон красотульки. Красотульки. Вот это вот что-то у меня в зелень пошла. Здесь в оранжевый цвет. Так, это кто? Суён в зеленушку пошла. Тут немножко вот эта варигатная мадамочка у меня, видимо, подгорела пятнышки. Инопланетяночка светится неоновым цветом. Там какие-то детюльки валяются. И вторая красотка мощная, которая, видимо, будет тоже лошадка. Прям вообще такая пухляшка, такая упругая, классная. Вот так. Что тут у меня еще? Вытащила плющ свой. Тоже растет. Так, красулки. Ну, к красулкам не полезу. Не хочу я лазить там. О, окрасилась, как сейчас покажу. Смотрите, блин, тоже подгорели листья. Ё-моё, печалька. Ну ладно, растут. Тут наверху у меня синецо крупноязычковый, вечно цветущая гуэрния и буритка. Вот такой краткий обзорчик. Кактус я показывала, поэтому заостряться на кактусах не буду. Смотрите, как вкусно смотрится на полочках, как пироженки, да? Ой, красота, не могу. Сплошное великолепие. Ну, вот такой маленький обзорчик. Всем пока-пока.